Один из элементов проекта, металлическая лестница, создает такой свободный воздушный эффект. То есть она вся сквозная, мы все ее будем видеть. Сейчас, значит, этап озеленения местности, то есть всю растительность, которую мы видим, большинство из нее, это уже новые высадки. Здесь есть ленточный фундамент для крепления лестницы. Ну и сложность монтажа создавала то, что в эту часть участка невозможно пробраться никакой техникой. Поэтому здесь весь монтаж, он ручной.